Письмо бывшей жене в Соединенные Штаты. Словно эльф в объятиях пьяного орка, словно дерево, высохшее на корню, русский бард бредет по дорогам Нью-Йорка, перешагивая со стрита на авеню. Мы привыкли к тому, что реальность сурова, постоянно давая отпоры врагам. Здравствуй, Инка. Прости, что так долго ни слова. Твой отъезд хорошо саданул по мозгам. Я впоследствии многое думал об этом. И хоть чувства казались нам так горячи, интересный союз музыканта с поэтом был не вечен по целому ряду причин. Час настал, и уже не спасала и вера. А долги прижимали хоть волком завой. Не последнюю роль здесь сыграла карьера, а вернее отсутствие таковой. Ты считала, хоть наши потуги красивы, хоть искусство, конечно, и разум, и свет, у талантливых личностей нет перспективы, потому что... А дальше цитаты газет. Про валюту, про банки, про рынки, кредиты, про налоги, которые бьют на повал. Мне порой хотелось сказать, да иди ты. Но, наверное, я в чем-то тебя понимал. Ты уехала. Время помчалось по кругу, и, утратив реалии стольких вещей, я с тобой утратил не просто подругу. Я утратил идею искусства вообще. Денег не было. Впрочем, проблема не в этом. Я, конечно же, мог бы пойти на лоток, контролером в трамвай, но остаться поэтом после этого я бы, наверное, не смог. Парадокс. Ни калека, ни лох, ни бездельник, а в карманах лишь ветер гуляет меж дыр. И однажды, устав от отсутствия денег, я, собрав документы, потопал в Авир. Мол, искусство стране подымать неохота? Дескать, банки нужны, а поэзии нет? Ну и ладно, даешь корпорейтед такой-то. В самом деле, подумаешь, просто поэт. Я по лестницам брел, как в бреду наваждения, обивая пороги, старался как мог. Вдруг с вершины какого-то учреждения я увидел весь город, лежащий у ног. От судьбы иногда не дождешься подарков, а порой как повалят, опять и опять. Я увидел не просто любимый свой Харьков, я увидел все то, что хотел потерять. Было лето. И парка «Зеленая грива» стольким птицам дарила тепло и жилье. Шли студенты и пили роганское пиво. Вроде мелочь, а все же родное, свое. И один паренек из разряда эстетов улыбнулся, я думал сначала не мне. Я вас знаю, вы этот, из классных поэтов, ваша книга, автограф. А можно жене? Вы поэт, вы, наверное, верите в чудо. Мы ведь с вами по духу не так далеки. Мы с женой хотели уехать отсюда, но друзья подарили нам ваши стихи. Он смущался, расстегивал жесткий свой ворот, говорил, что искусство вовек не унять. Я увидел не просто любимый свой город, я увидел... А впрочем, тебе не понять. Мне бы имя твое в чистом золоте высечь, мне бы звезды тебе постелить на траву. Славься, Харьков, каких-то там новых тысяч. Я сегодня с друзьями в тебе живу. Я люблю тебя всяким, уставшим, угрюмым, за улыбчивость дам, за мужской разговор, и покуда гитарные слышатся струны, и покуда из хара пылает костер, и покуда нам дышится здесь и поется, и покуда поэзии тянется нить, место каждому в городе этом найдется, каждый сможет себя для людей применить. И покуда политики и меценаты будут верить в искусство, как в солнечный свет, мы богаты, наверное, очень богаты, потому что нужны и банки, и поэт. Я, конечно же, выбрал нелегкую долю, и порой бросает то в холод, то в жар. Знаешь, Инка, я новую книгу готовлю, и, конечно, найдется тебе экземпляр. И забившись под пальму, чтоб не было жарко, ты прочтешь через год, через тысячу лет том поэзии. Город издания Харьков. И, конечно, с автографом. Русский поэт.